В Соединенных Штатах один полигон, в Китае один, в СССР несколько полигонов. Самый старый Семипалатинский и самый активный. 18 взрывов в год. Находится практически в центре страны. Эксперты общественного движения Невада-Семипалатинск располагают другими данными, более страшными. Третье главное управление Минздрава СССР держит в тайне материалы исследований. В районах, окружающих полигон, за 40 лет испытаний за счет центра не построено ни одного здравпункта, не оборудована ни одна сельская больница, не говоря уже о другом. Казахи в войне потеряли 350 тысяч жизней, а в так называемые мирные годы, в периоды бурного ускорения, более 4 миллионов. Каждый народ эту модель может применить к своей биографии. История бессмысленно повторяется, если ее уроки не идут впрок. Алматинские студенты и рабочие первые в стране провели несанкционированные митинги. Если бы алматинские события декабря 1986 года были столь же широко, демократично обсуждены и поняты, возможно, не случилось бы 9 апреля в Тбилиси. Мы, литераторы, мы говорим не только о цветочках, но уже и о ягодках больше. Среди многих аспектов перестройки для меня главный – продолжение процесса деколонизации, замороженного в 20-е годы. И он происходит со всеми проявлениями, характерными для этого процесса. Оригинальность исторической ситуации в том, что бывшая метрополия Россия наравне с другими республиками сама стала колонией центра. Мы пересматриваем в новом свете привычные. Интересы государства всегда были выше интересов народа и личности. Я избирался в Семипалатинской области, на земле древней исторической традиции. Там рождались великие казахские писатели. Эти степи и горы, наши Ясная Поляна, Михайловская Тарханы. Именно в этих местах действует атомный полигон. В Соединенных Штатах один полигон, в Китае один. Другие страны испытывают заряды за тысячи миль от своих территорий, выплачивая компенсацию жителям атоллов. В СССР несколько полигонов. Самый старый Семипалатинский и самый активный. 18 взрывов в год. Находится практически в центре страны. 15 лет производились открытые испытания на Земле и в атмосфере. В этом районе взорвано зарядов суммарной мощностью в 2500 хиросимских бомб. По самым скромным подсчетам. Могло ли пройти бесследно для здоровья населения районов, окружающих объект? Даже если официальные специалисты говорят «да», мы не верим. Эксперты общественного движения Невада-Семипалатинск располагают другими данными, более страшными. Третье главное управление Минздрава СССР держит в тайне материалы исследований. Хиросима и Нагасаки ныне, пожалуй, самый высокий в мире показатель средней продолжительности жизни. Благодаря направленному подъему уровня здравоохранения и социальной сферы в этих городах. От них по всей Японии. Надо признать, наше государство проявляло меньше сочувствия и уважения к своим гражданам. В районах, окружающих полигон, за 40 лет испытаний за счет центра не построено ни одного здравпункта, не оборудована ни одна сельская больница, не говоря уже о другом. Последствия открытых взрывов еще долго будут сказываться на здоровье всей страны. В 1963 году было, наконец, подписано соглашение о прекращении испытаний в нескольких сферах. Справедливости ради надо воздать должное позиции наших ученых и особенно академика Сахарова, убедивших правительство настаивать на таком соглашении. Это случилось после испытания самой мощной водородной бомбы в 600 мегатонн. Ученые увидели, какой кошмар готовит миру их изобретение, в котором совместились гений и злодейство с нарастающим преобладанием последнего. Это сочетание теперь видится даже в том,
что организаторами Семипалатинского полигона приказано было стать Курчатову и Лаврентию Берия. И подземные взрывы тоже небезопасны, о чем говорит выброс радиоактивных газов 12 февраля этого года. Подобное случилось и раньше, например, прошлым летом. Тысячи детей в один день слегли с поспешно поставленным диагнозом ОРЗ, кровотечение из носа, головокружение и прочие признаки, весьма характерны не только для насморка. Мир меняется. У нас становится меньше врагов на Западе и на Востоке, значит меньше расходов на оборону. Советские мировые арсеналы переполнены. Ядерные щиты в супердержавах приобрели колоссальные размеры и способны сокрушить тех, кого призваны защищать. Заявление Михаила Сергеевича Горбачева в лондонском Гилдхолле, что страна прекращает производство плутония, прибавило надежды на безъядерный 21 век, прибавляет уверенности, что мы становимся мирным государством, о том, что в стране новая ситуация, что Центр уже слышит нас, можно судить по такому факту. Создание движения Невада-Семипалатинск привело к приостановке испытаний. Полигоны вот уже 4-й месяц молчат. Хрупкое молчание. Мы очень надеемся, что правительство и общественные антиядерные движения в странах атомного клуба услышат нас, поймут и поддержат, создадут условия для подписания окончательного соглашения о запрещении испытаний во всех сферах. После 19-й конференции теперь особенно очевидно, что наше развитие будет все больше зависеть от степени открытости диалога народа и государства, в процессе которого должны совершенствоваться порой разные позиции. И поэтому стоит помнить, что беды страны начались на исходе 20-х именно с преследования инакомыслия. Чтобы демократизация и гласность продолжались, важно законодательно высказать государственное отношение к инакомыслию, признать его творческим фактором, а не враждебным. Необходимо в резолюции или в отдельных документах осудить преступления сталинской клики против социализма, в частности, такие как физическое истребление оппозиции, объявить преступной левацкую теорию и практику бурного развития, проявившуюся в темпах и методах печально известных реформ. Сколько раз свежие ветры перемен, невежественно ускоряясь, превращались в сокрушительные ураганы. Казахи в войне потеряли 350 тысяч жизней, а в так называемые мирные годы, в периоды бурного ускорения, более 4 миллионов. Каждый народ эту модель может применить к своей биографии. История бессмысленно повторяется, если ее уроки не идут впрок. Надо, наконец, издать белую, или вернее черную книгу сталинского произвола с данными по всем республикам. Мы не хотим огульно отказываться от всей нашей истории, ведь кроме темного в ней были наработаны общие духовные ценности, наряду с печальным и позитивный опыт, который необходимо сохранить и продолжить. Но именно поэтому надо отделить чистое от кровавого. Да, миллионы уходили безгласно. Сегодня кричит память о них. Сегодня мы в состоянии осудить произвол в отношении отдельной личности. Свидетельство скорости развития нашей морали и правового сознания. Алматинские студенты и рабочие первые в стране провели несанкционированные митинги. Если бы алматинские события декабря 1986 года были столь же широко, демократично обсуждены и поняты, возможно, не случилось бы 9 апреля в Тбилиси. Я считаю, было бы правильным рассмотреть обстоятельства алматинского трагического инцидента в свете нового гуманистического подхода. Передаю все телеграммы и письма в соответствующую комиссию Верховного Совета, где готов выступить с докладом по этому вопросу. И призываю своих земляков, казахов, русских, немцев, украинцев, уйгур, корейцев, турков, все испытавший народ Казахстана, понять серьезность момента, поверить в то, что справедливость возможна, если мы сохраним выдержку и понимание ценности наших общих интересов. Сколько боли накопилось в стране, какая сильная отдача. Нет ни одного народа, в чем сознании не кровоточат раны. У многих из нас
на руках кричащие требования турков-месхетинцев, крымских татар, абхазцев, ингушей, чеченцев, гагаузов. Комиссии Верховного Совета по межнациональным отношениям предстоит огромная работа. И надо, чтобы до следующего съезда хотя бы некоторые из этих трудностей были преодолены. Все туже затягивается Карабахский узел. Подключаются все более масштабные факторы – этнические, религиозные и другие. Академик Лихачев справедливо говорил о роли культуры в межнациональных спорах. Эта роль ограничена без полного, объемного знания истории вопроса. Одностороннее, направленное знание, которым воспитывались народы, причина многих национальных обид и амбиций. Нужно издавать специальную серию сборников, документов по самым горячим темам. Культура предполагает шаги навстречу друг другу. В такой сборник надо бы, кроме объективных исторических сведений, включить и жестокую правду о Сумгаите, и сообщение о катастрофе самолета из Баку, где летели на помощь пострадавшим от землетрясения 50 воинов-азербайджанцев, вызвавшихся помочь соседям в беде. Эти ребята хотели внести свой вклад в дело восстановления дружбы, и они внесли, что смогли, своей жизни. Памятника им нет, имена их не прозвучали в прессе, об их участи знают только матери. Таких безвестных фактов благородства с той, с другой стороны, наверное, много. Надо их постоянно оглашать. Чтобы мы учились сострадать друг другу. Не случайное произошло в Узбекистане, не случайное в Башкирии. Знамение, тягостная, страшная метафора, которую нам дано прочесть. Очевидно одно: нельзя нагнетать давление, когда столько дырявых трубопроводов в стране. Сгущенное горючее вещество национальной и социальной неудовлетворенности течет к дорогам, по которым идут поезда с детьми. Пусть детям и внукам в наследство не передается ожесточение. Мы заслужили право, а они просто обязаны быть счастливыми. Спасибо.